Здравствуйте, мои дорогие друзья. Вот поехали с Радушкой на речку. Смотрите. Радушка. Вон она какая умница. Поехали на речку и в лес. Дальше сниму. Пойдем. Радушка. Волшебное место, дорогие друзья. Ну, пойдем, Рада. Пошли. Рада? Родник. Зачем? Пошли. Сюда мы ездили на велосипедах, не очень далеко от города. Вот это место я очень люблю. Смотрите, это полянка. Здесь вот смотрите, как хорошо. Тут видите,
не боится. Не боится радужка. Умница. Умница моя. Ах, моя умница. Нет, не боится. Значит, будет плавать. Ах ты моя умница. Рада? Рада? Раденька? Радушка? Реально такое сказочное место. Хотел я провести трансляцию, стрим отсюда, но YouTube меня не пускает. Поэтому мне приходится вот так вот снимать. С Радой гуляем, видите. Ах ты умница. Рада, радушка. Умница. Просто насладитесь, дорогие друзья, этим местом. Здесь на самом деле классно. Так, видите, как шумно. Смотрите, какие ландыши. Знаете, я обожаю ландыши. Пахнет изумительно. Ну вот, погуляли, выходим из леса. Наша газелька стоит. Здесь я уже ее привязал, радужку, для того, чтобы не угодила под машину. Здесь трасса.
Сейчас пойдем. Видите, мотокросс. Тут у нас тоже трасса мотокросса тренируется. Ну, сколько мусора. Надо будет все собирать, дорогие. Приеду сюда. Обязательно все соберу. Вот моя старенькая газель 96-го года, которую я месяц с лишним делал. Ну вот такой автомобиль у меня получился. Есть, конечно, косяки небольшие, но все сделал своими руками. Покрасил, заварил, все сделал. Вот, дорогие друзья. Мотокросс. Мальчишки маленькие ездят на мотоциклах, тренируются.